Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І в наступні хвилини ми, ми поговоримо про те, яким чином має завершитися конституційний процес і який проект змін буде внесено на розгляд сесійної зали. Про це в наступні хвилини спілкуємося із Ольгою Левченко, народним депутатом країни, яка представляє фракцію Компартії України. Вітаю вас, пані Ольго! Добрий, пані Ольго. Насправді на сьогодні є декілька варіантів внесення змін до конституції України. А, і компартія так само виступає із свої, своїм варіантом внесення змін до основного закону. Які є ці зміни, і чи вірите ви в те взагалі, що найближчим часом ми можемо переглядати основний закон Конституції України, коли немає політичної волі? Я хотіла би настояти на тому, що є один варіант внесення з? изменений в Конституцию, это статья 13 основного закона действующего. Это только по тому варианту, на котором настаивает фракция Компартии Украины. Общие, мы должны сами все вместе оговорить и принять Верховная Рада изменения эти в Конституцию, направить в Конституционный суд и после вердикта Конституционного суда 300 голосами принять эти изменения в Конституцию. Любые другие изменения или варианты внесения изменений в Конституцию в том числе и на которых настаивает оппозиция, являются незаконными. Это позиция фракции Компартии Украины. Ну а по поводу того, почему мы никак не можем прийти к согласию, я лично не присутствовала на заседании тех рабочих групп, которые должны были собраться на этой неделе, потому что я не являюсь членом этой рабочей группы. Но я думаю, причина та же, что было и на прошлой неделе, когда э, спикер парламента рыбак сказал, что просто нечего обсуждать. То есть оппозиция, которая кричит о том, что надо принять или акт об изменении конституции, или постановление, или переходное положение, ну называйте как угодно, но что-то внести. Они просто не внесли этот документ. О чем говорить, что обсуждать? Вы сказали правильно, что Компартия внесла свои предложения по изменению Конституции, причем это структурированные, обговоренные на всех уровнях коммунистической партии от низов до верхов обобщенное предложение по изменению Конституцию. Мы готовы их обсуждать со всеми заинтересованными нашими коллегами, со специалистами, с узкими специалистами, которые там, с бывшими президентами, которые делали старую Конституцию с новыми политологами, юристами. Мы готовы обсуждать. Но дело в том, что получается, что у нас вот те, кто ну, я муть отводу вот по поводу этой Конституции. Они просто недоговоренно способны. С ними невозможно договориться, даже собраться. И обсудить то, что есть. Я уже не говорю о том, что э, ну, одностороннее какое-то отношение вот к этой Конституции. Убрать президента, э, новые выборы. ну Давайте уже не совершать с прошлых ошибок и не наступать на те грабли, на которые мы наступали. Да, все говорят, что допустим, решение Конституционного суда по поводу вот, изменений 2010 года было э, неправильным, незаконным. Зачем нам повторять mm -hmm. эти ошибки и идти незаконным путем? Давайте идти законным путем. Давайте все будем выполнять законы. Тогда у нас, извините, и Майдан разойдется, если он выполнит закон, который принят э, постановлением Верховной Рады об амнистии. Тогда у нас депутаты будут сидеть и работать на своих местах, выполнять э, свою работу. То есть, когда мы все начнем слушать не себя. Ні, каких то советчиков з за рубежа, ні яких-то консультантів, ні розірваної толпу, коли ми начнем слушать и подчиняться закону, тоді ми можемо как-то вырулить. Но на это нужна добра воля всіх. Зрозуміло, що ви ну ваша позиція, позиція вашої політичної сили, ви ви проти схвалення політичного політико правового акту у стінах парламенту. А якщо в іншому вигляді, наприклад, парламент звернеться до конституційного суду, щоб Конституційний суд знову переглянув те, те рішення, яке було прийнято у 2010 році, тому що насправді криза вона ж не тільки в стінах парламенту. Люди стоять на майдані і очікують певних рішень і певних поступок діалогу між депутатами, між владою і опозицією. И такие компромисс возможны, на вашу думку? Дело в том, что это не компромисс, это полумера. Почему? Потому что, допустим, даже Конституционный суд отменяет свое решение, и, там возвращаясь к Конституции 2004 года, это не решает проблемы, потому что президент остается президентом, вертикальная власть остается вертикальной властью. То есть практически для людей ничего не решается. А если мы вот переходим постепенно, законным путем, вот к тому варианту государственного устройства, который предлагают коммунисты, то здесь, понимаете, тут же кажется, что сейчас идет классовая борьба. Это не классовая борьба. Это не борьба, допустим, народа с олигархами. Это внутриолигархическая борьба, если можно так сказать. То есть одни олигархи не хотят отдавать власть, а вторые хотят ее захватить. Поэтому как ну какой-то ну я именно назову это вот это вот положение, постановление, направление в Конституционный суд именно полумерой. Надо uh -huh. менять всю государственную систему власти. И когда ну, что-то изменится глобально, когда люди поймут, что что-то делается не для того, чтобы заказ из-за границы выполнить и поставить очередного президента марионетку, который будет манипулировать, эта кукла будет манипулироваться либо с одной стороны с земного шара, либо с другой, это ничего не поменяет. А когда поймут, что вот если правительство, то оно народное, если президент, то он не монарх, с какими-то, допустим, ограниченными функциями, а вся власть в Советом, причем от районного и до государственного уровня. Вот я думаю, что сейчас как раз настало время, когда сказать вся власть Советом. Вот именно но, на этом... Відносно института президента, то, насколько я знаю, то и все знаем, мы постоянно стверджуєте, что нужно ликвидировать посаду президента, но с другой стороны, боку... Ми знаємо, президент, яку представляє політичну силу, і ви сьогодні більше, ну, досить активно сьогодні в парламенті і голосуєте з партією регіонів. Чи це не похитне ту більшість, яку ми сьогодні маємо в Верховній Раді, Ці заклики до ліквідації інституту президента? Понимаєте, ті, хто говорять, що ми голосуємо з партією регіонів, деякі навіть називають це коаліцією, глибоко ошибаються. Ми голосуємо по тим законам, які оговорені в фракції, Компартии, которые идут на благо народу. То, как мы видим это, у нас есть, например, очень много голосований, по которым мы не голосовали. Когда было 300 голосов, голосовал весь зал, кроме фракции Компартии, потому что мы так считаем, что вот, допустим, данный законопроект ничего людям не принесет. Поэтому отождествлять нас невозможно. Но почему мы не должны голосовать, допустим, за 70-летие праздников, которые игнорирует вторая часть зала? А мы, мы, должны, мы хотим идти навстречу громадам, областей городов, которые празднуют 70-летие победы в Великой Отечественной войне. Почему мы не должны голосовать по социальным вопросам? А почему, и с другой стороны, мы голосуем за отмену пенсионной реформы, регионалы с нами не голосуют? Мы не так часто голосуем с регионалами, как это может показаться и как это выносят в СМИ, но мы голосуем принципиально, обсуждая все на фракции и принимая общее решение, что вот этот закон нужен стране, а этот не нужен. Понял Ольгу, а, ну, на сегодня есть будь які варіанти в российской система организации власти и парламентско-президентская форма правления, э, на паке в возвратившимся напрямку президентско-парламентская. Але от ви якось ну, у вас підхід досить радикальний. Ліквідувати е, інститут президента. Є такий класичний механізм це елемент стримування протива в державі. Повинно бути скільки повноважень парламенту для того, щоб е, парламент зміг контролювати діяльність президента. І навпаки, президент так само повинен і витувати відповідно закону, і втручатися, впливати певним чином на роботу парламенту. должен быть баланс власти. А вы сегодня предлагаете вообще ликвидировать ликвиду... ликвиду... институт президента. В чем вот эта с... идея? В полежает? чем суть? Во-первых, мы исходим из глубокого анализа деятельности всех президентов. Ни один из них не стал выразителем интересов всей Украины. И любой, приходящий на эту должность, становится заложником какой-то группы семьи, группы клана олигархов, которые влияют на него, и из-за этого политика наша экономика идет в крифе в кость. А мы, кстати, как вариант можем рассматривать наличие президента, но не при неограниченных функциях, а баланс власти. Именно заложим в наших предложениях Конституцию, это когда существует Палата депутатов и Рада регионов. Когда у нас двухпалатный парламент, и вот это вот баланс. И когда э, Кабинет министров подотчетен не президенту, а подотчетен э, в Палате депутатов. Мало того, э, ну, вот, вот тут вот будет баланс, тут будет контроль. Мало того, как мы говорим о федерализации. Почему мы говорим о федерализации? Это не раскол Украины, краи, это объединение Украины потому что настолько разные, особенно вот сейчас обострились, настолько разные мнения, отношения. Ну, вы знаете, исторически сложилось. И к истории у нас разные отношения. 1 января мы празднуем Новый год, наши оппоненты празднуют день рождения Бандеры. Мы никогда в этом не сойдемся, мы никогда не сойдемся в День Победы, потому что у нас есть ветераны Великой Отечественной войны, у них ветераны УПА. У нас разные отношения к религии, у нас разные отношения к гуманитарной сфере, у нас отношения разные к языку. И вот это вот разное отношение, можно сберечь Украину, только дать каждой территориальной единице свою самостоятельность в составе федерации. Mm -hmm. Почему вот мы Вы говорим, что это не что раскол? Не а, 20, а, 20, а как... Понад 20 роков мы живем в гуманитарной державе. И к чему хорошему это привело? К тому, что у нас стоит один лагерь на Майдане, второй в Мариинском парке? И в том, что наши ветераны идут возлагать цветы, а их бандеровцы бьют? Или в том, что у нас, извините, весь Майдан обрисован свастикой? Ну, к чему хорошему это привело? Вот эти 22 года. Угу. Чи не считаете, что э, идея федерализма, что завтра, послезавтра Крым скажет, что мы не автономия, а мы хотим быть в складе Российской Федерации? Где-то схожие заявы звучат это ну, це все приведет до розколу Украины. Дело в том, что это мнение на уровне кухни, знаете, бытовухи, раскол и так далее. Я опять же возвращусь к той фразе, с которой я начала. Давайте выполнять законы. Если будет принят закон, который он отделение каких-то территориальных единиц, то Крым не сможет выйти. Ну, Понимаете, у нас есть пример, допустим, Приднестровской Республики, которая все-таки вышла откуда и сама в своем кольце бьется. А там кто-то ее признал, кто-то не признал. Ну, то есть это путь в никуда. По крайней мере, мы живем в международном социуме и надо существовать как-то в этом социуме. Но в любом случае, я думаю, что здравые силы поймут, что лучше федерация, чем раскол. Вы понимаете? Федерация ⁇ это объединение. Единая Украина, но просто вот с таким федеративным устройством. Потому что, ну вот пример западных областей, последние примеры, они отменяют область даже администрации, потому что мне нравится, что главу даже администрации назначает президент. Они вводят какие-то народные рады. Это практически, вот это практически раскол. Это неподчинение. И, и самое страшное, что за это никто не несет ответственность. Розуміло, пані Ольга, ну тоді повернемося до того, що постійно пропагує і за що агітує ваша е, політична сила Компартія України. Якщо дійсно є у вас ідеї федералізації, ідеї ну децентралізації влади, то можливо треба повернутися до інституту референдуму, так який в нас закон є, але по суті. Референдумы мы не бачим, они не проводились в часом в Украины. Ну, тут э, самый первый месяц, который я хотела бы сказать, что мы всегда настаивали на референдуме, и вы видели наши попытки провести референдум по внешнеэкономическому курсу, внешнеполитическому курсу то, что нам заблокировали его. Сначала Европейская партия Катеринчука подавала в суд, не разрешала проводить нам собрания. Потом суды приняли решение не направлять ни на кого, никого на эти собрания. В итоге мы подписи собрали. Мы собрали около 4 миллионов подписей, несмотря на то, что нам это не разрешили. мы их собрали для того, чтобы показать, что есть люди, которые хотят, во-первых, не все хотят двигаться в Евросоюз, а во-вторых, они хотят, чтобы их мнение услышали на референдуме. Референдум, естественно, не, не произошел, потому что ну, законным путем его не удалось провести. Но вы же видите, к чему это привело. Если бы тогда пошли на то, чтобы спросить весь народ, пусть там э, было, ну, какой-то перевес все равно был, все равно большинство было бы какое-то, или таможенный союз, или Евросоюз, mm -hmm. не было бы сейчас ну, практически гражданской войны такого противостояния. Прости, а я делаю... не покивал результаты, которые бы не влаштовал. А дело в том, что если бы... Да, да, есть есть, есть закон, а есть социология. Дело в том, что социология это показывает совсем другое, чем пишут в СМИ. А социология показывает 50 на 50. 50 на 50. И неизвестно еще, какой бы был результат, если бы людям, во-первых, вот этот вот проект ассоциации с ЕС расшифровали, и уж никто не читал, потому что он там на 700 страницах, а там такие условия для Украины, что это полный крах. Сейчас ну вот, есть возможности даже вот по изменениям в Конституцию. Я, например, считаю, что это тоже как вариант. Допустим, вы не согласны с нашим вариантом. Компартия выносит свой вариант парламентской президентской республики, федеративное устройство. Но там очень много других моментов, о которых мы говорим. Там и, и о труде, и о экологии, и о выборности судей, и о самостоятельности громад. Выносит оппозиция свой вариант, президент сильный, или там свобода выносит свой вариант, только президенты, все остальные по боку. Пожалуйста, люди, проголосуйте, какой вариант вам uh, mm -hmm. подходит. Вот это, это очень правильное. Вы сказали, никто не читал проект угоды про ассоциацию с ЕС. А тогда нам нужно стать всем юристами, чтобы читать все изменения до Конституции. Вы думаете, что все будут читать? Вот, ну, есть вчители, есть лекари, есть освещенные люди, а есть ну, обычные, там студенты, которых не имеют возможности прочитать, или пенсионеры они, как вы думаете, ну объективный будет результат, если люди не, не Очень объективным, если, ну смотрите, вы говорите, что у нас там люди не знают, там или не читают, телевизор смотрят все, газеты читают все, молодежь вся сидит в интернете, у нас все все читают. Вот когда правильно преподнести и когда простыми словами объяснить что федерализация это не раскол, а объединение, что э, передается власть на уровень областей, и вы у себя в области решайте, какие вам памятники ставить, какие сносить, на какую языке говорить, и в какую школу детям ходить, и в какую церковь ходить. Вы решаете на уровне вот своей территориальной громады. Тогда, извините, но не лезьте к нам в наш огород. А сейчас, получается, лезут, заставляют, закрикивают. Разумеется. Дякую вам за розмову. Маємо завершувати час. Не так багато. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами була народний депутат України Ольга Левченко. Вона представляє фракцію Компартії України. Залишайтеся з нами. До побачення. До свидання.